В прямому ефірі на радіо 100FM та телеканалі Чернівецький промінь. Програма Рецепти здоров'я. Я і ведуча Алла спрінчинати. Сьогодні ми будемо говорити про алергію, про причини, її, про лікування, про профілактику і про все це ми будемо говорити з лікарем, який звітала до нас в студію. Це Наталія Каспрук, лікар-алерголог, імунолог, доцент кафедри клінічної імунології, алергології та ендокринології. БДМО, Доброго вечора. Доброго, вечора. Доброго вечора. Дякую, що ви до нас прийшли. Тема цікава. Ми вже перед ефіром встигли з вами поспілкуватися. Знаємо, що дуже є багато видів алергії, і кожен, кожен організм реагує по-своєму. Отож, чому взагалі люди страждають на алергію? Чому так багато людей страждають на алергію? Ну, проблема эта известна еще с, с времен Гиппократа. Она немножко иначе называлась, немножко иначе описывалась. Однако эта проблема так или иначе существовала всегда. Но за последние 30-40 лет чистота аллергиков катастрофически возрастает. И это объясняется. Вот теми техногенными, так скажем темпами развития вообще нашей жизни, тотальная химизация всех отраслей, которые нас окружают в быту, на работе, вот объясняет такую ситуацию. Наш образ жизни, то, что мы едим, то, чем мы дышим, кардинально поменялось за эти годы, и, соответственно, организм так или иначе пытается противодействовать этому. Ну вот таким вот образом, да, он реагирует с повышенной чувствительностью на вот эти негативные факторы. Эти негативные факторы, мало того, что изменяют чувствительность организма они еще изменяют вообще способ реагирования иммунной системы на эти факторы. Вот именно поэтому частота аллергиков увеличивается. И причем считается, что на сегодняшний день практически каждый третий, по некоторым данным, и четвертый житель планеты имел хотя бы один эпизод аллергической реакции в своей жизни. Хочу нагадати, що ми працюємо в прямому ефірі, і якщо у вас виникають запитання, то ви можете дзвонити, і ставити їх лікарю? Телефончики 906 100 та 095 275 п'ять А скажіть, які найбільш найбільш такі вразливі люди до алергії? Чи немає таких? такое понятие, как наследственная предрасположенность к аллергии. Mm -hmm. То есть, если, скажем, один из родителей страдает аллергией, то вероятность наследования где-то 50 процентов у ребенка. А если оба родителя, то намного выше, 70-80 процентов вероятности того, что у ребенка проявится в один из моментов жизни аллергическая реакция. Не обязательно так, как у родителей, mm -hmm. и не, на, не обязательно на те же аллергены, что у родителей. Но вот факт повышенной чувствительности организма уже есть. А, вот. а вообще от этого не застрахован никто, и в последнее время увеличивается количество случаев, когда люди уже достаточно в достаточно возрасте впервые отмечают аллергические реакции и вот как раз указывают на то, что никогда ни у них, ни в семье не было подобной проблемы. Однако вот в результате и тех негативных факторов, о которых я говорила, и в результате того, что в течение жизни организм как бы подкапливает какие-то сопутствующие болячки, меняется чувствительность. Вот може в той лінної степені привіт така реакція. А як зрозуміти, що от людина, яка ніколи не страждала на цю недовгу, як зрозуміти, що в мене алергія, і як зрозуміти на що? Ну, в некоторых случаях это как, проявляется очень, очень логично, и это визуально сразу видно, это понятно, что это аллергия. Если непонятно самому больному, то понятно, допустим, терапевту или окружающим. Проявления различные, но где-то в половине процента случаев это реакция на уровне кожи. То есть я так думаю, что в быту на сегодняшний день ну, каждый житель знает, что если где-то начинает что-то сыпать mm -hmm. вот и особенно если это связано скажем с употреблением какой-то пищи иногда это очень четко прослеживается да что это может быть аллергия вот. Где-то в 20-30% случаев такие реакции возможны на уровне дыхательной системы. Это может и нос реагировать, это могут быть ну, вплоть до вот, приступов бронхиальной астмы. Mm -hmm. Вот таким вот образом. На уровне сердечно-сосудистой системы это может быть чаще падение давления, допустим, тахикардия, какие-то перебои в работе сердца. Вот и так может проявляться. А вообще самые разнообразные проявления. Другое дело, что частота, скажем, может быть меньше. Иногда бывает сочетание симптомов. Скажем, может реагировать кожа и органы дыхания, или вот глаза конъюнктива, да, вот конъюнктивит, то, что мы mm -hmm. называем, там и нос. Есть такое понятие, как риноконъюнктивальный синдром, да, сочетанное такое. А иногда это бывают проявления на уровне желудочно-кишечного тракта скажем, какая-то легкая тошнота, спатические боли в животе, вот и так может аллергия проявляться. Поэтому иногда пациент это понимает, иногда ему помогает помочь это, скажем, врач общего профиля, терапевт, но иногда терапевт уже координирует пациента к аллергологу или, скажем, врачи смежных специальностей может, могут заподозрить, что речь идет об аллергической реакции, ну и тогда проблема совместно разбирается. Скажіть, а, препарати, які люди а, вживають а, під час алергії, вони а, до них звикають, а, тому що а, ну, є побутою думка, що а, Потребно змінювати эти препараты для того, чтобы до них не извыкала людина на аллергетики. Это правда? Что вы можете сказать? Ну, как правило, да. Как правило, да. Рекомендуют, самом деле, при необходимости длительного приема противоаллергических препаратов, но ну, в среднем через месяц-два препарат поменять, потому что есть стадия, когда организм просто перестает реагировать на противоаллергический препарат, то есть не оказывает препарат от своего лечебного действия. Вот. А у некоторых препаратов бывают такие ситуации, когда наступает обратный эффект. То есть после приема препарата симптомы могут усугубляться. Так что совершенно верно. Это как бы всеми аллергологами признано, и многие пациенты сами на себе вот отмечают такую реакцию. Скажите, а, чи Радите, рекомендуєте чи підтримуєте ви той факт? от, що людина сама собі розуміючи, що в неї є алергія, наприклад, та йде, купує препарат, який от вона почула, що рекламують в аптеці. Купила, приймає. Як ви до цього відноситеся і які це може наслідки за собою потягнути? Можливо, щоб та от така рекомендація глядачам і слухачам. Ну, видите, если, скажем, это такой случайный вариант аллергической реакции, легкий, и там какой-то банальный в быту на слуху препарат, который, там, скажем, все знают, применяется там где-то разово, то вреда от этого, может, и не будет. Но нужно учитывать тот факт, что вот все многообразие противоаллергических средств, которые представлены в аптечной сети, это препараты все-таки разные. Они все направлены на на лечение аллергической реакции, но э, так как аллергия разная, происхождение разное и механизмы отчасти разные, э, так и э, препараты эти э, тоже они ориентированы на скажем разные особенности аллергии вот на сегодняшний день существует так называемые три, три поколения этих антигистаминных препаратов и для каждой группы есть свои предпочтения. для mm -hmm. каждой категории пациентов с разными видами аллергии тут учитывается и сопутствующие патологии, и, возможно какие-то побочные эффекты, где-то они нужны, где-то их надо категорически избегать. Вот. Поэтому конечно, если это делать грамотно, то нужно это совместно решать с, с доктором. Скажите, найбільш поширені аллергены? Тобто, на что найбільше у людей, что найбільше у людей викликає аллергию? Ну вот так сложно, а вот а, а, а вообще сказать, что mm -hmm. больше, потому что а, лучше было бы немножко иначе сказать. При разных видах аллергий бывают аллергены, которые часто чаще дают реакции. Ну, скажем, вот бронхиальная астма, да, как одно из проявлений аллергии, в виде бронхоспазма. А, если брать здесь частоту, то а, здесь можно выделить так бытовые аллергены, а, аллергены эпидермальные, это на разных животных. Угу. А вот, пыльцевые аллергены, вот то, что чаще да, провоцирует. Если брать, скажем, реакции на уровне кожи у детей, чаще аллергенами могут выступать пищевые продукты. Да, вот по частоте а если это скажем кожные проявления вот у этих тех пациентов о которых мы уже упоминали это лица зрелого возраста сопутствующей патологией то там там немножко иначе это будет выглядеть там реагирует кожа но там надо четко учитывать наличие сопутствующей патологии и это всегда проходит параллельно mm -hmm. вот поэтому очень часто бывает реакция на лекарственные препараты, те же пищевые продукты, вот они по частому месте. Ну и не забываем о том, что аллергическая реакция еще бывает на инфекцию, то есть инфект, да, бактерии, грибы, вирусы, mm -hmm. они кроме вот инфекционного процесса могут вызывать и аллергический процесс, и вот проявляться в виде вот традиционной аллергической реакции той же кожной или дыхательной системы и так далее. Поэтому вот по-разному, разному. По -разному. Скажіть, а як людині визначити, і чи а, от, наскільки важко чи навпаки легко визначати на що в людини алергія? От яким чином це робиться? Та тому що людина може зрозуміти, що алергія, а визначити на що. Ну, yeah. достаточно сложный вопрос. Иногда он решается быстро. То есть начинается все со сбора анамнеза у пациента, то есть вот той истории заболевания, которая предшествовала данной симптоматике, как оно развивалось, чего начиналось, как проходило, что ее там купировала вот и в результате вот такой беседы с пациентом можно приблизительно обозначить а, круг аллергенов mm -hmm. если во- первых определиться с тем а, а, об аллергии или идет речь вот а потом уже обозначить м, круг аллергенов которые возможно вот имеют значение для данного пациента в реализации той или иной реакции а, ну после этого а, возможно проведение а, специфического да, для того чтобы вот, эти подозреваемые аллергены либо подтвердить mm -hmm. их причинную значимость, ну либо опровергнуть. Это можно делать кожным тестированием, это делается лабораторными методами. Ну и надо понимать тот факт, что аллергия она многогранна не только по своим проявлениям, но и по механизмам. Вот и не все аллергии, вот учитывая разные механизмы традиционным аллерготестированием и в этом собственно вот основная эта проблема и состоит, потому что есть такие варианты аллергии, когда вот традиционные наши возможности не работают, да, и здесь только вот такой тщательный анализ, вот возможной истории, симптоматики, сопутствия позволяют вот с той или иной долей вероятности делать какой-то вывод. Есть такие варианты ложная аллергия, на псевдоаллергия называется, клинически абсолютно похожи на аллергию, но абсолютно другие механизмы связаны чаще с сопутствующими проблемами. Там, к сожалению, там до конца причины значимые факторы не дается выявить. И тогда очень часто, скажем, совместная совместный анализ с специалистами снежной специальности. Иногда бывает, речь идет о желудочно-кишечной какой-то проблеме, mm -hmm. налаживается ситуация там, вот и аллергии уменьшаются. Либо, скажем, некоторые виды ревматологических проблем тоже вот как симптом выступает аллергии, поэтому улучшается ситуация там и аллергии меньше. В эндокринологии много таких вот ситуаций. Поэтому по-разному но, но вот те наследственно обусловленные аллергии, о которых я вначале говорила, вот с ними немножко легче в плане выявления, потому что они поддаются традиционному аллерготестированию. И там уже вопросы вот, терпимости, наблюдательности, настойчивости пациента можно выявить. Скажите, а взагали аллергию реально вылечить или нет? Или это уже вот эта проблема, если она уже есть, то она уже, значит, будет с людьми постоянно? Ну, видите, мы вот уже говорим, говорили, да, что механизмы разные, вот, причины разные, и если установлена причина, вот как, допустим, сопутствующая патология, установлена причина, да, там вот есть вероятность. Если это наследственно обусловленная аллергия, то тут ситуация такая. Вот организм не воспринимает ту или иную группу вот, внешних воздействий. Там пыльцу ли, там пищевой или какой-либо продукт. Mm -hmm. Вот. И если он выявляется, то, опять же, при истинной такой настоящей наследственно обусловленной аллергии, эту проблему можно лечить. А, другое дело, что а, вот наши материальные возможности не всегда позволяют это делать, потому что вот тонкий анализ, вот, уже вот во всем мире делается на молекулярном уровне, позволяет вычислить даже не вот не столько группа аллергенов, а даже вот несколько причинных белков, то есть вот минимальных таких структур, угу. которые за это отвечают. И если они выявляются, то ими же можно проводить лечение, там длительный процесс, специальные схемы. То, то есть это возможно. Это возможно просто они не, не везде регионально, это воз, ну, возможно. А вообще крупные аллергологические центры, даже на Киеве, активно занимаются вот где-то в течение пяти лет последних неактивным. Активно цим займаються і ну, достаточно с большим успіхом, так скажемо. Мене от просили запитати а, є такі люди, які, а, в яких а, алергія на а, укуси, а, там, наприклад, бджіл? Угу. Насяко? Угу. Скажіть, людина якось має відчути ці симптоми ну, до того, як їх укусили? Чи а, люди, люди, які схильні до до, у яких є алергія на ці укуси? це відчувають, що вони вже відчують тоді, коли їх вкусить, Та, да, наприклад, та ж сама бджола, І, і люди этого тільки після цього дізнається, що в неї алергія. Чи які симптоми проявляються, людина має знати? Ну, як правило, да. Как правило, да. Должен состояться перший контакт, да, первая неприятная такая история. Тогда уже человек понимает, что да, у него есть реакция. Опять же, вопрос у степени выраженности. К сожалению, вот в инсектной аллергии, это называется инсектная аллергия, реакция на укусы, mm -hmm. в инсектной аллергии очень высок процент анафилактоидных реакций. Это то, чего мы боимся больше всего. Mm -hmm. Это тяжелые системные реакции с резким падением артериального давления, там, обмороками. Вот. Высокий очень процент. И Скажем, ну, естественно, если такая ситуация возникла, то тут уже понятна причина. Вот. Но проявления могут быть, скажем, первые проявления на первые укусы могут быть в виде легкого покраснения с повышенным зудом, гиперемией вместе mm -hmm. вместо этого, вместе этого укуса. И иногда пациенты просто отмечают, что каждый последующий укус просто тяжелее протекает. Uh -huh. вот. И поэтому, конечно, на это надо обращать внимание и все мероприятия проводить для того, чтобы избегать таких ситуаций, вот понимая о том, что каждый последующий контакт с насекомым, с укусом будет более тяжелым. Вот, поэтому да, есть и методы диагностики вот этого вида аллергий, mm -hmm. вот и для таких пациентов разработаны специальные рекомендации для того, чтобы уменьшить вероятность контакта и вообще самой возможности укуса насекомыми. Ну тоже это такой целый раздел аллергологии достаточно серьезный. Скажите, а что же, ну потому что зараз, зараз начинается, как бы да, mm -hmm. у нас сезон, зараз, весна начинается у нас. мухи, комахи, бджоли. А що робити, от якщо, наприклад, вкусило і одразу яка, наприклад, перша медична допомога для того, якщо в людини дійсно реакція така? Що робити? Ну в залежності від інтенсивності. Если это просто болезненность, покраснение в месте укуса, там отечность может быть. то здесь достаточно прием антигистамина, противоаллергического препарата антигистаминного и можно использовать любую гормональную мазь mm -hmm. вместе месте укуса, она существенно и быстро уменьшает вот эту воспалительную реакцию. вот а таким пациентам, у которых бывали такие вот серьезные проявления, уже тяжелые, рекомендуется носить с собой такую мини аптечку со скорой помощью да их информируем о том, что в этой ситуации надо предпринять. Здесь нужно максимально быстро, ну, вплоть до того, чтобы сделать инъекцию скоропомощного средства, до, до возможности обращения к специализированной медицинской помощи, да, чтобы самопомощь себе такой пациент мог оказать, потому что, когда речь идет об анафилактоидной реакции, здесь счет идет буквально на минуту. Они, они очень быстро развиваются. У нас есть телефон-одиночек. Доброго mm -hmm. вечера, мы вас слухаем. Добрый вечер, мы вас слушаем. Скажите, я могу задать вопрос на голоса? Так, звездно. так. Будь ласка, за... так. Можно задавать, мы вас, вас слушаем, вы уже в эфире, задавайте вопросы. Я хотела спросить, ответьте мне, пожалуйста, как определить, чем различить симптомы аллергической реакции от обыкновенной простуды? когда идет выделение на первых этапах, выделение прозрачных, выделение из носа, когда нет повышения высокой температуры в пределах 376, когда развиваются, может быть, покраснения какие-то на коже, хотя может и не быть этого, а потом бронхиальный кашель и так далее, что тоже свойственно аллергии и обыкновенной простуде. Mm -hmm. Алло. Да дякуем. да, дякуем. спасибо. Я поняла ваш вопрос. Но, во-первых, здесь нужно разграничить. Идет ли это речь об аллергике, то есть о пациенте, у которых уже имели место эпизоды аллергической реакции. В случае, если это аллергик, то, конечно, вероятность того, что это аллергия, больше. И тут нужно уже анализировать вот тот момент, поддается ли эта симптоматика, скажем. Купированию противоаллергическими препаратами. То есть, Если речь идет о том, что это только аллергическая реакция, то, как правило, прием антиаллергических средств значительно улучшает состояние, причем довольно быстро. Если это последние поколения антигистаминных препаратов, то начиная от 30 минут от момента их приема. А в другом случае, если был, был факт контакта скажем, с инфекционным больным, я имею с больным респираторным вирусом, а если был, был контакт или, скажем, факт пребывания в, скажем, густо населенных вот если вокруг вас чихали, кашляли или там в семье есть больные, то, конечно, высока вероятность, тем более вот, как на сегодняшний день мы имеем эпидемию респираторного вируса, конечно, высока вероятность именно простудного заболевания. Но в самом деле вот первые, первые сутки это, как правило, вот эти явления гриппоподобные, аллергия может их имитировать. При при простуде вот эти варианты бронхоспазма, они присоединяются намного позже. Если при аллергической реакции бронхоспазм может быть вот тут же за проявление ренита, я имею в виду там полчаса, час, вот до суток, то при простуде вот эти проявления, они, как правило, второй, третий, четвертый день. И опять же, они очень плохо поддаются лечению антиаллергическими препаратами. В основном вот вопрос в диагностике в этом состоит. Дякую. скажіть зараз а, вже наступають так: наступає весна, тепло пори року, і це в принципі сезонна алергія, де люди реагують на зміну а, клімату, на зміну а, пори року, так з, з холоду на тепло, і плюс починають свисти дерева, плюс починається пух угу. та стополі. А як на Буковині чи збільшується людей, які реагують, наприклад, на цвітіння дерев, на пух тополі? І що робити, наприклад, можливо, є якась профілактика, аби уникнути цього? Ну, в самому ділі, сізо, коли ми говоримо сезонної алергії, то чаще всего речь йде о реакції на пыль ветра опуляйових І тополь це не єдиний, далеко не єдиний алерген і не найактуальніше для нашого регіону. или такие более существенные, так скажем, аллергены в плане частоты реакций. Тополь мы ассоциируем с аллергией, потому что это то, что мы видим, это проще, да. Да, проще себе представить. Вообще есть намного меньше в воздухе пыльцы скажем, там, злаков, некоторых сорняков. Сыр... А для буковины около 20 различных видов аллергенов, наиболее часто встречаемых, вот которые по диагностике специфической вот, показывают свою актуальность в нашем регионе. А вот, а, как правило, такие пациенты отмечают из года в год в определенные месяцы вот появление Тех или иных симптомов. Это может быть слезы течения, это может быть ринит, это может быть сухой кашель, явление бронхоспазма, какие-то проявления на уровне кожи. Вот. И от года, из года в год эти симптомы усугубляются при mm -hmm. так, таком варианте аллергии. А, профилактически, опять же, все упирается на, в то, насколько это выражено. А если это незначительные проявления, а, то их могут купировать прерывать вот те же банальные противоаллергические а, препараты. Mm -hmm. а, если речь идет о более существенных, вот более выраженных симптомах, то здесь вот кроме приема противоаллергических препаратов уже в зависимости от конкретного варианта, от вида, тут можно присоединять еще там различные спреи, если это, речь идет о рините или ингалятор если речь идет о бронхоспазме при выраженных, при тяжелых реакциях вплоть до того, что назначаются и гормональные препараты. А, в плане профилактики, а, вот мы с вами говорили о возможностях диагностики, mm -hmm. да, выявления причинного значимого аллергена. И вот для сезонной аллергии такой метод, как лечение вот этими аллергенами, если они выявляются, он как раз самый эффективный. Mm -hmm. Его эффективность достигает вот 70-80%. процентов. Это проводится перед сезоном цветения, как правило, за 2-3 месяца. Если определенная аллерген или группа аллергенов, вот ими же они специально во много раз разводятся. И до периода цветения пациент подходит уже как бы подготовленным. Вот. Ну и в, в, в случае вот, э, успешности мы рекомендуем 2-3 курса. А некоторым это дает возможность забыть о такой проблеме на несколько лет. Uh -huh. да. ну, Кому-то хватает на 2-3 года. Есть такие случаи, что вот на 5-7 лет пациенты забывали о проблеме. А в прошлом-позапрошлом году количество пациентов, которые реагируют на пыльцу, увеличилось. В прошлом году это отчасти было связано с тем, что у нас было раннее цветение, да. ранее была очень весна, и это совпало с периодом вирусных инфекций. Угу. Вот, и как раз вот к тому вопросу которым нам слушательница задавала, очень часто бывало так, что вирусная инфекция обостряла течение полиноза. Так оно, к сожалению, часто бывает, потому что у вирусов вот есть такая неприятная особенность. Они изменяют чувствительность организма, и они иногда являются отпусковым моментом для первых аллергий. Вот, mm -hmm. после тяжелых вирусных инфекций иногда вот так получается, что впервые обнаруживается и, а, и оказывается еще аллергическая реакция. И вот когда эти факторы наслаиваются, с одной стороны, возможно, повышенная чувствительность на пыльцу, плюс вирусная инфекция, вот дают такие неприятные истории, как вдруг впервые такие вот возникшие ситуации. Скажите, а, дуже коротко продолжайте, меньше двух минут. До кінця чи спосіб життя стреси вони е, впливають на те, що на вони викликають е, алергію, чи ні? Я маю на увазі впливають на те, що в подальшому буде у людини алергія на те чи інше. Но эти факторы сами по себе не являются причиной, однако это те, те факторы, которые усугубляют все имеющиеся проблемы в организме. То есть на фоне стресса аллергия будет протекать тяжелее, многообразнее. Вот. И любой позитивный настрой, да, мы говорим, все болячки в нашем голове, любой позитивный настрой это один из тех факторов, который отчасти является профилактическим, в том числе и для аллергиков. Я вам дуже дякую. Дуже швидко сплинув час. Я нагадаю, что это была программа Рецепты здоровья. Я Бажаю, аби ми всі з вами були здоровими. Бережіть своє здоров'я. Зустрінемося з вами в середу о 18.30. Дякую, що були з нами! І до побачення! Будьте здорові.